Сказати цей матч? Кубку? Ну, враження? Враження потрібно було виграти. Ми виграли, звичайно, хотілося виграти більш впевненіше. Більше я ну, не починав сезон, але пресезонку проходив всією командою, тому є деякі особисті бажання виграти. Але виграли і все добре. Продовжуємо далі. Турнір і в Кубок, і в чемпіонат. На твою думку, що сталося з командою 3-4, чому так багато пропустив? Ну, важко сказати одним словом. Вони побігли, відчули цей азарт, почали забивати, пару разів забили з фолом і догнали, в принципі, нас. А потім вони просто вже кураж свого роду зловили. Важко зупинити команду, але нам вдалося в кінці зупинили команду і все-таки вирвалися в перемогу. Чому сказати про свою групу з центровами азотами? Я говорю, ну, пока еще я не доволен особисто своей игрой. Хотелось бы лучше. Вяленькие какие-то аплодисменты. Ну, какая игра, так, такие аплодисменты. Я вас прекрасно понимаю. Ну, три четверти хорошие. Последняя, третья четверть безобразнейшая. 30 очков пропустили за четверть, проиграли все единоборства и... Не можем пока играть 40 минут в одном темпе. И... Моя, наверное, ошибка и по ротации, и по игрокам закрутили интрижку, так для зрителей заставили волноваться и себя. И зрители, ну... результат меня устраивает. Хорошо, что выиграли перед этими двумя важными играми важными, которые нам предстоят. Я думаю, любая победа это... это хорошо. У двое, то, что что ты, ну, так тоже Что по Та же тенденция. Проиграли во Львове подбор свой 19, сегодня проиграли 13. Меня некоторые волнуют, эти вопросы волнуют и непонимание вызывают. С Будивельником 8 подборов на нашем счете, со Львовом 19. 13. То есть это основной показатель, по которому мы пока отстаем. Довольно-таки неплохо попали с периметра, и сегодня большая ротация игроков была, больше игрового времени получили игроки не основного состава. То есть, в принципе, нормально, за исключением третьей четверти. Прекраснейшая игра, лучшая, наверное, в этом сезоне. Мы просматривали игры, и человек, забивающий 47% штрафных до этого, попал и все двухочковые штрафные, то есть почувствовал уверенность. И то есть для нас его от... игра была откровением. То же самое можно сказать про Мацейну, имея 20 или 25 процентов трех очковых сегодня забил с хорошим процентом и 14 очков в первой половине от него это тоже для нас было мы знаем этого игрока мы сборы проводили в литве часто играли против него никаких особо проблем у нас не вызывал и вот эти две позиции мы сегодня уступили формат Ловенса и его статистика 2 6 сегодня один попал понимаете, ну вы не роботы они. До этого 10-4, предыдущие игры за все остальные. 6-0 во Львове, кубковая встреча, да. А так довольно-таки неплохие показатели были. И... бывает у каждого игрока и подъемы, и спады. Главное, чтобы они были в нужный момент. Есть, видите, почувствовал себя более уверенно Андре Янг. Сегодня он и во Львове неплохо выглядел, и с будивельником. То есть... Кто-то прибавляет, кто-то немножко опускается. Мы работаем над этим, поэтому стараемся, чтобы у нас был ровный состав. И если один выпадает, стараемся заменить. Сегодня видели Гуменюка больше дали. Это его предыдущий клуб. У него было желание в первой половине громадное. Немножко так растерялся во второй. Но, по крайней мере, уже ощутимая польза. И с ним немножко вырисовывается другая игра. И по защите, и по подборам. Я думаю, что он ничем не уступил своему оппоненту Аникиенко работаем, это творческая работа, ищем, ищем, ищем постоянно. Ну, первое, хочу вашей помощи. Хочу, чтобы вы пришли, взяли всех, кого можно. Будем биться и с Донецком, и с Мариуполем. Принципиальные игры для нас, лидеры чемпионата, и я говорю, вот против этих команд нам не надо настраивать игроков, они сами себя настраивают, прекрасно отдают себе отчет, с кем они играют, с участниками Лиги ВТБ. Поэтому жду хорошей игры. Если такого старта очень изменилось озаданиество, то заняты уже не просто место плей-офф, а почти 40, 400, Понимаете, как руководство одни задачи, я имею в виду там, по ходу чемпионата меняются задачи. Поэтому мы хотим в четверку, да. Я поддерживаю и сам хочу. И вы прекрасно понимаете, соскучились мы по победам. И хочу в четверку, да. Я не представляю, если бы у меня такое руководство было, как Филиппов. Тяжело было бы работать бы, да? А давайте первое, а? Чего уже не лочиться? Все, спасибо вам.